Это, в принципе, никак не влияет. Единственное, что это для подростков будет очень даже кстати, потому что они сейчас поглощены в соцсети. В принципе, можно поставить какой-то мораторий на неопределенное время вот, для конкретной категории людей. Вот, в принципе. А так, в принципе, чтобы запрещать полностью, ну, я не вижу в этом смысла. То есть люди имеют право сидеть, почему бы им не сидеть. Ну, тому що ну, ми там проводимо багато часу ну, і це погано. Ну, якщо зараз така мова, що загалом всі спілкуються у контакті, тобто ну, є інші соціальні мережі, але це якось найпростіше, напевно. І це буде незвично і незручно. Я вважаю, що ну, соціальні мережі ну, це ну, взагалі ніяк ну, до політики не стосується. На мене ні, я сама із села, не з гору, ну не з міста. І для мене якось це ну є, так є, нема, нема. Ну я насчет цього. Не користується соціального. Користуюся, ну незалежно від нього. Я думаю, неможливо запретить соціальні сети. Каким-то образом это все одно будет у нас. Это ж, ж Ми ж славяни. Ми самі повинні решать, що таке, що не таке. Нельзя заставить пропагандировать что-то. Да? Вот Почему бы тогда не запретить что-то немецкое, потому что вот у нас была война с Германией когда-то давно, вот. Люди же есть люди, понимаете, это ж ну, как это, как эту мысль выразить? Политика и люди – это тоже разные вещи. Это запрещение свободы слова. Я понимаю, что российские ресурсы. Но все-таки у нас демократия, любой ресурс должен быть как бы открытый. А если у нас запрещают или ВКонтакте, у которых, да, там компания находится на территории России, то в принципе это ограничение наших свобод. Я так считаю. Это чистая политика. Они же пытаются как бы, переместить нас всех на Facebook, на англоязычные ресурсы, чтобы мы больше контактировали с западным миром, а от Восточного нас ограничивают. Вчера президент подписал указ. А, Боже! Что он только не запрещает. Нет, я не слышала этого. Я еще не отошла от того, что они то ли запретили, то ли пытаются запретить майские праздники, 8 марта, там что еще. Кроме Нового года и Рождества, в общем, и Троицы, наверное, это все. Я, честно говоря, в шоке. Вконтакте, конечно, влияет. Я использую не только в личных целях, а и в рабочих. Конечно, очень повлияет. Это глупости, это глупости. Я користуюсь этими сайтами. Щоденно. А взагалі вважають така заборона потрібна. Їх заборонили якби як російські ресурси. Ну я взагалі там не дуже багато пропаганди помічав, тому я вважаю, що це недоцільно. Дурня це все, я гадаю, що це не потрібно. Не потрібна заборона? Не потрібна... не потрібна заборона. Я думаю, що це буде не сильно добре для молоді України. Ну, тому що я не знаю. Ну, це якось буде неправильно. Ми спілкуємося там з друзями. З знайомими, там передається різна інформація, яка важлива для нас. Ну, по навчанню чи просто так. Протести не буде, але молодь буде дуже обурена. Дуже хорошо, хлопці, Дякую.